Вы знаете, вы затронули очень важный вопрос. Я несколько длинно отвечу, потому что это принципиальная вещь. Последние трагические события в Обрадеевке показывают нам не просто беспредел милиции, и не просто опасность государственного служащего для своего же налогоплательщика. Они показывают конец целой эпохи. Давайте вот честно признаемся, что попытки найти внешнего врага, которыми часто пользуются многие политики, есть неправильные. В том числе и пояс Моисея очень симпатичный и легкий путь, но он неправильный. Есть политики, которые показывают, что врагом есть коммунист, националист, евреи, москали, бандеры, там еще, ну и масса других внешних врагов, но очень мало тех, кто показывает, что враг сидит вот здесь, в каждом из нас, во мне тоже. Здесь сидит Сталин, Мау, Гитлер, в каждом из нас. И маленькая оболочка культуры и морали у каждого человека, к сожалению, не так э, полноценна, чтобы считать себя идеалом. Так вот, э, проблема в том, что Врадиевка показала не восстание против беззакония. Там беззаконие было всегда за последние годы. Это восстание против нарушения неписанных правил. Давайте честно скажем, что наше государство 20 лет жило при негласном общественном договоре о совместном с властью разворовании наследства СССР. И люди, фактически большинство, разрешало наверху воровать миллиарды, посредине миллионы, а внизу цвет с моего завода. И ведь это происходило во всей стране как общественный договор. Сегодня, когда наверху уже украли все, посередине начинает пирамида двигаться вниз и забирать у людей экспроприации экспроприаторов. Граб граблено, И в этом происходит нарушение негласного договора, и мы видим разрушение того, что называли Украиной. Янукович сегодня лишь наиболее четкая персонификация бандитской сути такого общественного договора который довел до абсурда, до видимости, до, до полного, совершенно открытого, циничного разграбления страны. Но на самом деле это происходило раньше. И сегодня лимит разграбления исчер... практически исчерпан. И когда вы меня спрашиваете, как доводить людям лозунги о зарплатах и пенсиях, это искушение. Я знаю, что так легко. Я знаю, что именно за это голосуют. Но если мы пойдем этим путем, неминуемо перед вами станет уже не, не 48-летняя Луценко, а очередная девушка, у которой евреи. Мне даже один журналист там написал, какая у вас мечта. И вы знаете, после Королевской это расстрелная мечта. Но вы, вы поймите, если мы сейчас опять скатимся до разговора о том, какая пенсия будет, какая зарплата, это крайне важные вопросы для людей. Они выживают, они живут, я прекрасно понимаю. Но мы опять скатимся в колею популизма, когда в переводе это означает так, я брошу тебя из, из украденного вот такую-то зарплату. И я разрешу тебе украсть вот столько-то к ней. Я не хочу такого разговора. Мы должны говорить совсем о новой стране, в которой не воруют. Я знаю, насколько это революционно для нас. Я помню, что правила дорожного движения месяц с удовольствием соблюдали и аплодировали. На второй морщились, на третий спрашивали, да Коля. И это правда. Правда в том, что мы вместе должны пройти моральную революцию и только потом заняться политической. Я не знаю, ну, правильно ли я говорю с вашей точки зрения, имею ли я на это право говорить? Но пока вы каждый из нас не исправили... Как каждый из нас не осознает, что он должен начать себя строительство той жизни, о которой мечтает, у нас не изменится политическая система.